Одевайся, моя старушка. Живи я. Привет тебе. Привет. Пусть струится над твоей избушкой тот печальный несказанный свет. Пишут мне, что ты, тая тревогу, загрустила шикаром, что ты часто ходишь на дорогу с таламонным ветром шушуни. И тебе в печальном синем мраке часто видится оно и то же, будто кто-то мне в кабацкой драке саданут по сердцу финским нож. Ничего, ладно, успокойся. Это только диагная бредь. Не такой уж горький я пробойца, чтоб тебя не видеть, умереть. Я по-прежнему такой нежный и мечтаю только лишь о том, чтоб скорее от тоски мятежно вортиться в низенный наш дом. Я вернусь, когда раскинет ветви по весенним наш первый сад. Только ты меня узнал на свете, не буди, как 8 лет назад. Не буди того, что она мечталась, не волнуй того, что не сбылось. Слишком ранее утрату и старость испытать мне в жизни тревожь. И молиться не учи, не надо, к старым возврат больше нет. Ты одна мне, помощь и брат, ты одна мне, несказанный свет. Так запрещай про свою тревогу, не грусти так шибко по мне, не ходи. Так часто на дорогу, что ламонно и ветхом шушуны. Спасибо.